Обычно, если вам лень куда-то идти, а автобуса ждать неохота, вы звоните в такси. Она приезжает к вам. Вы садитесь в нее и едете до точки своего назначения. Потом вы выходите и идете по своим делам. Но вдруг ваш таксист терминатор, и он ведет вас не на вашу точку назначения, а прямиком в бассейн с робоакулой. Что же делать? Мы расскажем. Сперва вам надо избавиться от этого киборга. Для этого вам понадобится подручное средство, а именно ремень безопасности. И вы можете ослепить его. И за то время, когда он будет ослеплен, вы можете выпрыгнуть из машины. Но что, если вы выпрыгнули из машины прямо над этим бассейном? Во-первых, вам надо прыгать дальше от акулы. Не прямо в нее, а как можно дальше. Когда вы приземлились, вам побыстрее надо вылазить. А иначе вы станете для кого-то обедом. А, Ну что ж, Рекс справился. И теперь и ты справишься в этой ситуации, если она с тобой случится. Да уж, такого поворота я даже не ожидал. Итак, подписывайтесь на канал, ставьте лайк, чтобы выходили новые серии вдруг и знакомьтесь пер. И также я создал новую группу ВК, где вы сможете голосовать, что нам провести, какой эксперимент нам провести на первом следующем выпуске и, и что сделать нам во вдруг. Всем удачи, всем пока.